Один молодой человек отправился в лес и там встретил крошечного промокшего котенка, который стал трогательно прижиматься к его ногам и мяукать. Он понял, что котенка бросили на произвол, и парень не смог позволить себе оставить кроху одного, поэтому взял его с собой в машину. На протяжении всей поездки котенок удобно устроился на коленках спасителя и мурлыкал благодарностью. Молодой человек даже ехал медленнее, чтобы не потревожить нового друга. Котика доставили в ветклинику, где ему провели осмотр, купание и обработку от блох.